Ваера Махмедовича и Михаила Дарьимовны. Вчера был, ну, грубо говоря, выходной, да, и вчера не вышла на связь. Воскресенье. Сегодня, поздравляю, сегодня праздник. Сегодня яблочный спас. Обязательно пеките слойки, запекайте яблочки, можно с корицей, с медом, с орешками. Очень вкусно, очень вкусно это зеленые яблоки, да, которые тут с кислинкой, но ну, что-то я сейчас не вижу, что они у нас есть. Сегодня у меня встреча с, с противником ГУНП Запорожской области на 11 годину. а после этого на 13.00 у меня заседание в операционном суде. опять что-то будем рассматривать. Что-то, короче, будем рассматривать, как всегда. Посмотрим, что они, как они. Значит, если мы посмотрим, да, вот, тиктоки, значит, насилие в отношении людей продолжается, людей похищают. Смотрела в Чернигове, да, или в Чернигове, или в Черноцах, людей удерживают в подвалах. Вот данное видео, ну, сказать, что в шоке, я уже не в шоке. Вот честно, я уже не в шоке от слова совсем. Молчишь, плохая, не молчишь, еще раз плохая. Поэтому себя нужно защищать. Значит, у меня сегодня будет, это уже пятый адвокат, уже пятый, ну это, я так поняла, временный, мне его предоставил партийный... ГОНП Запорожской области, а четвертый адвокат, они решили взять отвод. Короче, все боятся, что это громкое дело, да, все боятся какой-то ответственности, но это их решение, поэтому это их проблемы, я даже об этом разговаривать не буду. Значит, адвоката можно рассматривать, ну это для кого-то, не для меня, да, как якобы правозащитника но ну, в моем деле он будет идти как свидетель свидетель беспредела значит я буду заявлять что, э, противнику Гунты запорожской области о, да, запорожской области что я не передаю свои права не передаю свои права и голос до да, чтобы этот адвокат Спасибо, э, Шериф, я уже подготовила документы, там некоторые документы поотправляла. И я же ну, рассказываю, да, вот кто смотрит мои эфиры, я недавно так. на приколе это ты. А что это я должна бежать? Куда? Значит, ребята, кто будет сейчас писать гадости, пойдет нахер. Ты что несешь, мать? О, началось. Значит, мне недавно пришел ответ. Я писала в Генеральную прокуратуру по поводу работы, да, Запорожской областной прокуратуры. Видно, Запорожская область... генеральному прокурору. Генеральный прокурор спустил на Запорожскую областную прокуратуру и, соответственно, на Державное бюро расследований. Но хочу сказать одно. Сегодня я посмотрела видео, где вместо потерпевшей, вместо потерпевшей женщину признают как свидетеля. Представляете? Ну, то есть потерпевшим никто не хочет признавать. Хочу сказать одно. Очень много у нас диванных экспертов, очень много, которые тут мне пишут, вы хотя бы Артиллерист, то, что ты за себя говоришь, я понимаю. Я уже поняла, что ты как Значит, которые просто умеют писать гадости, да. И... О, можешь еще три раза написать. Я на дебилов внимания не обращаю. Который умеет только писать гадости и все. О, еще начал один писать. Вот и полезли. Я же говорю, что я ваши. Ваша ненависть, вашу э, агрессию, все, обращают это свою силу, так что не переживайте. Сегодня у меня будет апелляционное заседание. Значит, сначала у меня будет якобы допрос. Ну, это по-ихнему допрос, да. А на 11 часов. А на час у меня будет заседание в апелляционном суде. Поэтому... Будем проверять, кто там, что там. Спасибо большое, я, я вчера покрасилась. И будем сегодня проверять э, противника, да, Резиченко, который заявляет, что он есть следователь МНБ Запорожской области. И посмотрим. Его повноважение, да. Деревня это ты. Мне, если честно, мне весело. Ну, я вам хочу сказать, еще раз повторюсь, что статья 114, час 1, с позначком 1, это когда ты э, похищаешь военную технику, берешь в плен Збройные Силы Украины, а я могу взять только в свой гарем, а не в плен. Ну, к сожалению, гарема у меня еще нет, но я, наверное, подумаю все-таки. Об этом, поэтому пусть покажут мне, где я посадят тебя, не переживай. Пусть покажут, где Анжела Рустымовна выкрадала Збройные силы Украины, да, мужчин. Пусть покажут, где Анжела Рустымовна выкрадала технику. Там... Ну и остальное, да, там оружие, ну полностью, полностью все. Они должны на даты. На даты, что-то там на даты. Значит, те, кто защищает гражданских, те, кто защищает гражданских, всем привет, кто только зашел и ты становишься неугодной системе. Вы все это прекрасно видите, это коснулось не только громаду города Запорожья, да, но это коснулось очень много людей по всей Украине. Поэтому себя надо защищать. Анжела выкрадала пацанов. Я не выкрадала, а я ненавижу насилие. Когда людей насильно, кстати, это не только физически, насилие есть не только физическое, но и психологическое, доставляли э, людей э, в подвалы и э, путем угрозами да, заставляли их проходить в ВЛК и заставляли их подписывать какие-то документы. Поэтому та, которая была против насилия, и за что пытаются мне повесить, что якобы порышкуржа меня. То есть ты спасаешь людей, а тебе пишут, что ты выкрадала. Понимаете, и порышкуржала. Как порышкуржала, они так и не сказали. Ну ничего, мы сегодня постараемся это выяснить. Значит, свою политику уносите куда хотите. Я еще раз говорю. Я очень много понимаю, очень много не могу пока говорить. Не могу, потому что, ребят, в смысле на каком языке я говорю? Что Конституцию почитать? Задолбали уже. Значит, почему? Потому что не дать этим рептилоидам... Опять какую-то там фигню слепить. Анжела Руссен, она находится под залогом. Ну, Роман, это ты о себе пишешь? Тебе виднее. Залог был 90 840 гривен. Спасибо большое всем, кто помог. А я вам хочу сказать. О. У меня уже пчелы покусали. Злая и страшная. Спасибо вам большое за комплименты. Я назову это так. Поэтому посмотрим, что сегодня пройдет. Украина была, будет и есть. Слушайте, вы придурочные. Я так поняла, что пишут ЛГБД, Пишут и геи пишут, да, я так понимаю. Получается как-то так. Привет, Узбекистану. Я живу в Республике Украина, согласно пятой статье Конституции, в офигенном классном городе Запорожье. Вы, вы научились? Вы о себе пишете? Прыгать бандеры. Спасибо, Николай. Ну, потому что, ну, это придурочные. Какие-то пишут, заходят. Вы на другой э, YouTube канал зайдите. Что вы ко мне зашли похейтерить? Я так правильно понимаю? Опять. Привет, Борис Борисполь. Они копали, знаете, ну конечно знаем. Понимаете, ребят, я еще раз говорю, я все прекрасно понимаю, достаточно знаю, но, к сожалению, говорить не буду. Или не к сожалению, чтобы эти Лойды, упыри, они, к сожалению, которые тортуют украинский народ, чтобы они не имели пока мне к чему-то зацепиться. Джавелин, я не знаю, мне не интересно. Спасибо, Димочка. Поэтому еще раз говорю, Значит, боятся, что люди объединятся. Люди, кстати, очень многое начали понимать. Люди начали понимать, что происходит. И спасибо большое, кто просыпается, кто объединяется, кто защищается. Светлана, я не буду еще раз говорю говорить о политике. Еще раз повторяю. Я понимаю, что тут сейчас собралось очень много провокаторов. Поэтому какие-то вопросы, это не то, что я не хочу говорить. Просто не время еще о чем-то много говорить. Поэтому все, которые там пишут гадость или еще кто-то... Я вам хочу сказать, посмотрите на себя, подойдите к зеркалу, посмотрите задайте себе единственный вопрос, а что ты сделал в этой жизни? Кроме того, как можешь писать всякую гадость или украсть. О, Сергей. Нет, спасибо. Мне и так. Серега пишет, надо было мав недалеко отсюда открывать, чтобы ближе ходить. Нет. Нет, спасибо большое. Мне и так хватает. Еще раз говорю, очень много... Да, кстати, я с вами согласна, город очень опустел. Я вчера была на Металлургов, где-то 14-14 с копейками. И действительно, город пустой. Как-то так. Поэтому, ребят, не надо мне тут писать. Ну я ж не только джавелин кофе продаю. Вчера трубочек напекла, сегодня сгущенкой. их внутрь ввела. Да, планирую помимо этого всего. Это слойки с яблоками и сосиска в тесте. Покажи, да, и еще там какие-то придурки писали, что у Рустемовны тут Чипсы у меня, нечего дай мне одну, пожалуйста. Я покажу, Значит, чипсы у меня есть, но они идут с фрукты, вот такие фрукты идут чипсы. Вот такие, это апельсиновые чипсы. Потом идут а, чипсы с груши, это натуральное все. Потом идут банановые чипсы. И Идут чипсы из яблочко. Это все натуральное. Потом идет вот эта пастила. Пастила идет. Это как, знаете, деткам покупают улитку. Скажите мне. В аптеке. Вот это натуральная такая пастила. Она с разными вкусами есть. И вишневая, и банана, и яблоко, и яблоко корица. Как-то так. И там писали, что сигаретами типа торгуем, там еще чем-то. Но ну, это пишут дебилы, хейтеры. Зависники. Да, и зависники, которые сами ничего не сделали, сидят на сука ковыряются. Как-то так. Поэтому, кто поссорился с головой, прошу с ней помириться обязательно. Она вам еще понадобится. Поняли? Так, ребят, эм, Время. буду заканчивать. 10.03. Я почему вам за ней копали э, напротив нас, они будут провокации? Не поняла, но напишите то, что вы хотели. спасибо, Олег, пытаюсь достучаться, чтобы люди за политику не писали, но я не удивлюсь, что тут по заказу заходят боты и это все делают, и не только они. Все, ребят, всем хорошего дня, объединяйтесь, а не молчите, и кто поссорился с головой, обязательно помиритесь.